дороги случайным образом выпадают. Если вы уберете вообще дороги, будет сгенерирована карта, на которой не будет дорог вообще. Можно выставить, чтобы появлялись только быстрые дороги, остальные нет. Если поставите две галочки, будут выпадать или быстрые, или средние, или вот так вот. Только медленные и быстрые, или только медленные дорожки. Чем более медленная дорога, тем больше очков перемещений вы тратите при перемещении по ней. То есть, если вы хотите замедлить игру, ставьте медленные. Средненько можно сыграть. Можно ускорить игру по максимуму, чтобы по бездорожью вы бегали медленно, но по дорожкам могли нормально так ускоряться.